Привет! Меня зовут Лена. На своем канале я готовлю полезные десерты без сахара. Сегодня я покажу вам, как приготовить известный торт «Черный лес» в ПП-версии. Вкусные шоколадные коржи с вишневой пропиткой, кислинка вишни в начинке и вкуснейший сливочный крем. Попробовав его, невозможно поверить в его ППшность и такую низкую калорийность. Очень шоколадно и очень вкусно. Друзья, я готовлю для вас видео с рецептом вкуснейшего торта Баунти в ПП-версии. Все знают это волшебное сочетание сочной мякоти кокоса и молочного шоколада. Это видео выйдет на следующей неделе, так что подписывайтесь на мой канал и ставьте колокольчик, чтобы не пропустить этот вкуснейший тортик. Для коржей нам понадобится 150 грамм муки. Здесь можно использовать цельнозерновую пшеничную, овсяную или полбяную муку. У меня их смесь. Добавляем 30 грамм какао и 2 чайные ложки разрыхлителя. Тщательно размешиваем сухие ингредиенты. Также нам понадобится 6 яиц. Отдельно желтки и белки. К желткам добавляем 20 грамм растопленного кокосового масла и 1 чайную ложку натурального экстракта ванили. Размешиваем. К белкам добавляем пол чайной ложки соли и 140 грамм натурального сиропа или измельченного в пудру эритрита. Чаша для взбивания должна быть сухая и чистая. Начинаем взбивать на средней скорости, потом переключаем на высокую. Белки взбиваются довольно быстро, не перевзбейте. Как только они достигли такой консистенции, что стали неподвижны при перевороте чаши, прекращаем взбивание. Правильно взбитые белки – залог того, что они не опадут при перемешивании теста и выпекании коржа. Сначала часть белков отправляем к желтковой смеси. Соединяем с помощью лопатки. И еще немного белков. Теперь соединяем с остальными белками. Аккуратными движениями снизу вверх перемешиваем лопаткой. Сухие ингредиенты лучше всего просеять через сито, так их будет проще всего промешать. Также аккуратно промешиваем сухие ингредиенты до полной однородности. Кстати, я для вас посчитала 2 варианта калорийности при использовании сиропа в коржах или эритрита. Пропишу их в описании. Вот такое мягкое воздушное тесто должно получиться. Перекладываем его в форму. У меня это кольцо диаметром 16 см с дном из фольги. Корж получается довольно высокий. Отправляем в разогретую до 165 градусов Цельсия духовку на 50 минут. Вот такой коржик получается. Снимаем фольгу и прорезаем по краю формы. Это, пожалуй, один из моих любимых шоколадных коржей. Он очень мягкий и пышный, при этом абсолютно не сухой. Упаковываем в пищевую пленку и отправляем в холодильник на 5-8 часов. Для начинки нам понадобится 360 грамм вишни, у меня размороженная. С нее нужно слить как можно больше сока, удобно это делать через сито. Вишню мы отправляем в блендер, чтобы сделать из нее пюре. Ягод осталось примерно 270 грамм, а сока 90 грамм. Этот сок нам понадобится для пропитки. Его нужно подсластить и довести до веса 150 грамм. Это можно сделать либо добавив сироп, либо воду и подсластитель по вкусу. И этот сок доводим до кипения, остужаем и храним в холодильнике до сборки торта. К вишне добавляем 12 грамм крахмала, 12 грамм подсластителя и измельчаем в пюре. Это пюре увариваем до загустения при постоянном помешивании. Вот такая консистенция получается в горячем виде. При охлаждении оно станет погуще. Перекладываем в кондитерский мешок и храним в холодильнике до сборки торта.
Для крема нам понадобится 900 грамм рикотты. Это количество крема рассчитано на розочки в декоре торта. Если без них, то будет достаточно 700-750 грамм рикотты. Соответственно, уменьшите все остальные ингредиенты крема на 1/6. Вместо рикотты можно взять мягкий творог, только его предварительно нужно будет на ночь отвесить на сито с марлей, чтобы стекла лишняя жидкость. Итак, к рикотте добавляем 30 грамм сухого молока и тщательно перемешиваем. Если остаются комочки, можно воспользоваться блендером, только не взбивайте слишком долго, рикотта может чересчур размягчиться. Сухое молоко в этом креме не обязательно, но оно придает очень приятный сливочный вкус. Также нам нужно добавить 17 грамм подсластителя и 1 чайную ложку натурального экстракта ванили. Размешиваем. Вот такой нежный крем получается. У него очень приятный ванильно-сливочный аромат и вкус. Этот же крем мы будем использовать на покрытие торта, поэтому проверьте, чтобы он держал форму. Я проверяю так. Крем держится на лопатке, значит и на торте будет держаться. Перекладываем крем в кондитерский мешок. Перед сборкой торта осталось только разрезать корж. Он настоялся в холодильнике, влага внутри него равномерно распределилась. Для начала надо срезать шапочку. Аккуратно намечаем линию надреза по окружности и прорезаем корж все глубже и глубже, вращая его вокруг. Нож при этом держим строго горизонтально. Готово! Вот такой пышный корж, его нужно разрезать на 3 одинаковых части, примерно по 2 сантиметра. Это очень вкусные, мягкие, нежные шоколадные коржи. Итак, наши коржи готовы, можно приступать к сборке торта. Собирать будем в том же кольце диаметром 16 сантиметров. Кольцо стоит на подложке, внутри проложена ацетатная лента. На центр подложки кладем немного крема, чтобы зафиксировать торт. Выкладываем корж. Пропитываем вишневым соком с сиропом или подсластителем. Кстати, в оригинальном рецепте торта «Черный лес» коржи пропитываются каким-нибудь ликером или коньяком. На каждый корж уходит 50 грамм пропитки. Теперь выкладываем начинку. Тут можно выложить любым способом, как бы вам хотелось видеть начинку в разрезе. Можно плоским тонким слоем, а вокруг белый крем по окружности и сверху. Я решила сделать круги, чтобы начинка и крем чередовались между собой. Проверьте по весу. Нужно выложить на первый корж половину начинки. Это около 140 грамм. И заполняем все промежутки кремом. Крема у меня ушло 170 грамм на этот слой. Выкладываем второй корж. Тщательно прижимаем. 50 грамм пропитки. Также выкладываем начинку. И крем. Накрываем третьим коржом. Тщательно прижимаем и обязательно пропитываем. Укрываем тортик пищевой пленкой и отправляем в холодильник на 5-8 часов. Тортик настоялся. Снимаем кольцо и ацетатную ленту. Вот такой ровненький тортик. И оставшийся крем я сразу разделила на 2 части. 400 грамм в мешке без насадки. Этим кремом будем покрывать торт. Остальное в мешке с насадкой для декора. Покрываем торт тонким слоем по спирали, двигаясь снизу вверх. И покрываем верхушку. Выравниваем верхушку и бока. Снова верхушку и снова бока. Так, пока не добьемся ровной цилиндрической формы. И теперь можно наносить декор. Чтобы с первого раза правильно разместить декор, я делаю отметки зубочисткой на торте.
Делаем аккуратные розочки, располагая их между двумя точками. Кстати, если какая-то розочка получится неровной, ее можно аккуратно снять ножом, вернуть в мешок и отсадить заново. Также, чтобы крема точно хватило, советую вам посчитать, сколько розочек вы хотите сделать, и разделить вес оставшегося крема на это количество. И взвешивать крем после каждой розочки. Уже с таким декором тортик выглядит довольно нарядно. Но можно еще чем-то посыпать, например, тертым шоколадом. Вот такой аккуратный тортик у нас получился. Давайте его разрежем. Мягкий, пропитанный тортик. Красивый разрез. Вкусные шоколадные коржи с вишневой пропиткой, кислинка вишни в начинке и вкуснейший сливочный крем. На самом деле трудно даже предположить, что это ПП-тортик. В нем нет намека на творог. А уж тем более распознать такую низкую калорийность в нем невозможно. Очень шоколадно и очень вкусно. Если вам понравилось это видео, ставьте лайк, мне будет очень приятно. Подписывайтесь на мой канал и делитесь этим видео с друзьями. Пока!